Давай, говори. Да, вот вопрос такой про голубей хотел у вас спросить. Да. Это у вас просто хобби такое или какое-то практическое там назначение? Ничего нету практического. Лишняя забота только. Я просто люблю их. Они очень хорошие. Как воркуют. Я наблюдаю за ними. Я с детства их держу. Это как цветы, которые у себя человек не на продажу растит. Какая польза? А он возится с землей, семена покупает, садит. А голуби, они летают. Это единственная птица у человека, которая такая большая, она летает далеко и возвращается. Она может за 1000 километров увезти ее в корзинке. Она даже не знает, куда. Отпустите, она домой вернется. Это одна птица на весь мир такая. А я с детства их держу. Они интересные, красивые. Вот сейчас смотри, я покажу тебе. Ну-ка, давай сюда. Давай, пойдем посмотрим. Ну-ка, давай сюда. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Еще паркует, главное. Илья, смотри сюда. Да, красивая. Понимаешь, это турманы. Они летают в воздухе и переворачиваются. Крутятся. И потом они разные-разные сорта. Это очень дорогие бывают. Я не покупаю. Тут вынес, говорит, одну голубку. Кажется, он говорил. Не у нас, а в Москве этот. То ли 15 или сколько тысяч долларов. Одна. Но его выводить надо, особый сорт. И как они воркуют. Вот гуси, если гогочут, они, ну, надоедят тебе там через час. Курицы кудащат. А голубь воркует. Хоть сутки воркует, и все хорошо. Я вот, там голубятня у меня в деревне, я так в сторонку сяду там, чтобы они меня не видели-то. Отдохнуть бывает надо там минут 15-то. И как они между собою, и как они любуются. И настолько... Птица глупая-глупая. Но они хорошие. Господь говорит, Ефрем глуп, как голубь. Вот о голубе у меня... Зарядите даже в интернете сейчас, тут быстро найдете. Голубь, голубка, я с детства люблю вас. Быстренько заряди в Ютубе. И включи, чтобы другие послушали. Это мое стихотворение, а Виктор Николаевич Савченко положил на музыку. Голубь, голубка, я с детства люблю вас. Заголовок. Так, а у меня без колонок, Игнатий Тихонович, на офисе. Поэтому... Ну, кто может открыть? Кто? Ну-ка. Вот это вот у меня против голубей идет. Ну, кто-то может зайти в интернет? Голубь, голубка, я с детства люблю вас. Ну, никто, да? А то я живо сейчас найду. Сейчас. Ну, значит, нету. Тогда ладно, потом найдете. Это в Ютубе. Так, ну, я не знаю. Ну, через наушники вряд ли будет слышно, да? Я не знаю. Вот когда там включает кто этот, Вячеслав, если бы он был здесь, он делает известным, звучит просто как рядом. И мотив такой хороший. И там все взято из Писания. Нету, да? Ну, что я могу сказать? Где-то у меня это... Голубка. Да у меня тут все это перепутали. Еще многое пропало. Прочистка. Птицы есть разные, чудно прекрасные. Сокол, павлин, журавли. Скличка орла, люди смелые, классные. Улик болотный сидит на мели. Ласточкой девушку милую кличут, курицу вовсе за птицу не чтут. Коршун стервятник стервозных обличье, совы бесшумны, у дятла же стук. Голубь, голубка, я с детства люблю вас.
вас, пользы от вас никакой. Вы беззащитны, не клюните клювом об этом особой строкой. Разное все, кто как пище стремится, пение, полет, крепость жилистых ног, но для себя лишь одну голубицу, церковь, невесту, и здравствуй тебе Бог. Голос голубки и стоны рабыни равно к Творцу вопиют. Кротости нашей отнюдь не гордыни в ранах Христовых приют. Голубка, я с детства люблю вас, пользы от вас никакой. Вы беззащитны, не клюните клювом об этом особой строкой. Голуби глупы, как овцы в загоне, за место, за пищу дерутся всегда. Горлец голубку несли по закону, жертву за грех или если беда. Крылья молитвы блестят серебром, золотом перья искрятся. Голуби мира с веткой добром в новый ковчег возвратятся. Голубь, голубка, я с детства люблю вас, пользы от вас никакой. Вы беззащитны, не клюните клювом об этом особой строкой. Стоном тоскующим из эмиграции голуби сны встрепенутся. В небе лишь белые, в небе нет красных, перед престолом Иисуса. Души святые голубкою нежной в небо уходят, покинувши нас. Духа святого видение все реже, голубь напомнит не раз. Голубь, голубка, я с детства люблю вас, пользы от вас никакой. Вы беззащитны, не клюните клювом об этом особой строкой. Голубка, я с детства люблю вас, пользы от вас никакой. Вы беззащитны, не клюните клювом об этом особой строкой. Вы беззащитны, не клюните клювом об этом особой строкой. Ну как? Здорово, спаси Христос, Игнатий. О, Илья, простой вопрос, а сколько радости? Да. И все места Писания, здорово. А голубки взяты в стихотворении. Спаси о, Христос. Ну, с Богом. И вы подпеваете, спаси Христос. Ну, так я еще и дирижировать пытался сейчас. С Богом отхожу.